Я пришла защитить памятник Ленина, потому что он даже вот эту войну охранял наш город, таким, потому что сила памятника такая. вы говорите, в эту эту войну он защищал вас от кого? Он от фашистов, которые разбивали наш город. Я была... А какие бендеровские фашисты, которые разбили все в городе, уничтожили всю промышленность? А сейчас я радуюсь, что сегодня день рождения Ленина. Я не хочу. Стоит, да? а? Радуйтесь тому, что память не стоит до сих пор. И радуйтесь за того, что я жила при советской власти. И пользовалась всем бесплатно. И жила бесплатно. И советскую власть нам дал. Владимир Ильич Ленин которому очень трудно было эту революцию, а если бы а? не было вообще в природе советской власти, думаете было бы лучше или хуже? Ну не знаю, я родилась при советской власти, не, не, я я люблю, не я жила хорошо. Сегодня я прохожу с ребенком мимо нашего Ленина и подошла спросить, что вообще за митинг. Ну, говорят, вот вернется Советский Союз, показывают, как Хай только по-советски. Я считаю, что хватит уже. Уже он не вернется. У нас давно капитализм. У нас уже социализм не вернется. Старики, они просто живут тем хорошим, что было в Советском Союзе. Но я считаю, что нет возврата. И есть масса достойных людей, которые достойны таки стоять на нашей площади вместо этого террориста и убийцы. Это мое личное мнение. Я рада. Я рада Владимиру Ильичу Ленину, который дал советскую власть. Очень рада. Спасибо ему, что он дал нам советскую власть. Спасибо. И мы жили при советской власти очень хорошо. Спасибо тебе, Владимир Ильич Ленин, что ты дал нам советскую власть. И мы дорожим советской властью. И слава Богу. И я была, видите, вот, пенировожатой всю жизнь. В профсоюзе, в комсомоле. И до сих пор активный активистка. Активная. И как меня не обзывали, тут и сепаратисты, и террористы, как только не обзывали, топали ногами. Как только не обзывали, я сказала, да хоть от злости в одно место сходите, я говорю. А я как была активистка, так и останусь активисткой.